Слушай, Дим, завтра Жирновский будет выступать. Как бы там его остановить? Да я чихал на него. Точно, надо, чтобы кто-нибудь чихнул. Это я придумал. Ой, Зиганова попросим. Чтобы он чихнул, а он сразу бежит. Что скажешь? Ты согласен? Он выйдет на трибуну, ты как чихнешь, а он сразу убежит. Вы же там все равно друг друга недолюбливаете. Только без маски чихай и погромче. Но мы увеличиваем полномочия. Кто там чихает? А? Видите, чихает. Разве может чихать? Одень повязку, одень перчатки. Ну, вот спокойно чихнул сейчас, я вынужден покинуть трибуну, чтобы не быть зараженным теми депутатами, которые не в состоянии беречь свое здоровье. А раз свое здоровье не можете беречь, то и страну не сможете беречь. До свидания. Спасибо, Владимир Вольфович. Пошел отсюда нахер, подонок! Шел отсюда!